Перед эбоксидкой обязательно пылесосимся. Ой, лампа. Пылесосимся, вытираем влажной тряпкой, а потом уже мы делаем уже затирку. Все чистовое. Сейчас только что все вытерли, сейчас оно чуть-чуть обсохнет. Перекусим и стартанем затирать эбоксидочкой. Ходим босые, не обутые, пыль не носим, грязь не носим. То есть, чтобы было все чисто. Так что работаем.